Блин, чё гудит? Вот, всем привет, друзья, с вами Максим, и сегодня я хотел бы снять второй влог про мою жизнь. Сейчас я подумал и решил то, что вот может мне накопить на iPhone и снять хорошие качественные видео. Но потом подумал, он такой дорогой, даже если четвертый, у него камера не до... все время запинаюсь, недостаточно хорошее качество. Вот надо купить iPhone 5s, вот у него камера просто отличная, и это просто шок, какие будут красивые видео. В общем, сейчас я хотела пойти на улицу, мне, как всегда, не разрешили родаки. В общем, холодно, это все такое, и угадайте, вот просто угадайте, вот, что я задумал. Так вот, я решил задумать спрыгнуть с дивана и заснять это все на видео. Я знаю, что это будет выглядеть глупо и вообще тут ничего такого нет, но все равно страховка как-то прыгать. Но даже не понимаю. Короче, вот так вот я это все установил и сейчас буду пробовать прыгать. Так. Вот блин. Короче, ребят, вы все, наверное, уже поняли. У меня упала картина, и мне ее пришлось доставать. Вон та картина у меня упала. Я вообще... Ну, сейчас буду пробовать прыгать. Так, смотрим. Нет, мячик надо убрать. Вот так. Так. Дальше мы берем. И... Фух. Все равно как-то страхово прыгать. И вообще, знаете, я раньше увлекался гимнастикой. И гимнастика мне очень помогала развивать как бы растяжку. Но это всем очевидно. И я решил вам показать, как я стою на руках, как бы прижать, то есть, ну, прижиматься ногами к стенку и, короче, на руках около стены стоять. Если сейчас нормально поставлю камеру, то я вам, возможно, и покажу. Так, сейчас вот я установил камеру. И сейчас я все вам это покажу. Так, как бы не снести камеру. Короче, будет ли вам видно или нет, но вот так вот как-то это выглядит. Сейчас, подождите. Первый блинком, второй тоже. Но третий. Ой. Тут места мало просто. Это вообще такое. О, вот так вот это все выглядит. То есть напишите в комментариях, умеете ли вы так делать. На самом деле это очень легко. Так. У меня сейчас бабушка уселась играть за компьютер. Бабушка, скажи слово. Привет. Вот такая у меня дружелюбная бабушка. Вот. И сейчас я пойду в другую кухню. Короче, вышел я на кухню. И знаете, что тут стоит? Тут стоит баночка варенья. Сейчас я выйду на балкон. Не знаю, будет ли там холодно. У меня сейчас погода где-то 0 или -1. У меня сейчас вон ночь. Город мой вообще темный. И я лучше не буду высовывать камеру на балкон, потому что там еще может упасть. С 5-го этажа, я, кстати, на 5-м этаже живу. Даже если с 1-го упадет, она все равно разобьется. Тем более это телефон. Так, короче, залезаю в холодильник. Тут, как обычно, ничего вкусного нету. А есть огурцы. Обожаю огурцы. И на балконе очень холодно. Смотрите. Сейчас будет такое, вы просто офигеете.
короче, я сделаю. Я, короче, решил сделать как эксперимент в сливки шоу. То есть взять стакан, набрать в него воды, поставить в микроволновку на 3 минуты и то, что он типа туда кинуть что угодно, и он типа будет кипеть. Сейчас мы это и проверим. Так, набираем мы в стакан водичку. Так, надо вот так вот. Набрали мы в стакан водичку. Ай, руки все мокрые. Так. И сейчас поставим ее в микроволновку на 3 минутки. То есть мы ставим мощность РВС. Вот. Как только она практически закипит, я вам скажу. Короче, ребят, вы представляете, как медленно летит время? Прошло всего. Смотрите. То есть осталось... Так, вам на камеру не видно, потому что тут все задом наперед. Короче, осталось 2 минуты. Вот сейчас вот будет... Вот, все, ровно 2 минуты. Вы представляете, прошла только минута. Ну все, как будет от 20 секунд, я вам скажу и приду. Кстати, вы мне задавали многие вопросы в группе. Есть ли у тебя домашние животные? Конечно! Сейчас вы увидите это милое, прекрасное создание. Так. Короче, это попугай. Он вот там вот в клетке. Вон там вот, я не знаю, видно вам или нет. Но он в клетке, короче, вот видите. Ну, он чирикает. И вообще самый настоящий попугай. Просто. Микроволновка у меня еще идет. Ну, а я вам скажу, как она закипит. Короче, ребят, вы не поверите, но я ее перекипятил. У меня сейчас вся микроволновка в этой воде. Так, как бы она у меня аж парится, мы ее сейчас выльем. И у нас пойдет пар. Так, мы микроволновку закрываем. Короче, я ее перекипятил вообще. Вот скажите, логика вообще. Сейчас я кое-куда схожу и принесу вам одну вещь. Короче, уже многие люди знают то, что я увлекаюсь футболом, да. Раньше у меня были вот такие бутсы. Извините, они очень грязные. Я их просто давно не мыл. Вот, шипы, все есть. Вот второй точно, вот просто точно такой же. И как сейчас вы уже поняли по моим предыдущим видео, я был вот в таких сороконожках. Сороконожки я купил в городе Твери в магазине Декатлон. Кто не знает, это находится чуть дальше Глобуса. И вообще такой дешевый магазин и очень хороший. Вот. Вообще это фирма Кипста. Они стоят всего 999 рублей, да. Вот я хочу пойти туда, купить себе вратарские перчатки, хотя я не вратарь. Купить себе гетро обязательно. И эти, как они, щитки. Мне это вообще просто обязательно. Просто вот я не понимаю. Это мне очень обязательно. Ребят, вы сейчас не поверите, но вот что я вам решил показать. Это ботинки. Не знаю, видно ли вам на камеру. Это вот такие ботиночки. И знаете, в чем их секрет? Наверное, не знаете, потому что вам не видно. Вот. Сейчас, наверное, вам будет более или менее видно. Вот ботинки. И тут есть вот такая железяка, от которой вот эта сторона, то, что мы ходим по асфальту, сейчас, вот это по снегу. То есть это вообще отличные ботинки, покупайте себе такие же. Я думаю, у каждого в городе такие есть. Вообще зашибенные, просто вот ботинки просто супер. Вот еще раз вам напоминаю то, что я делаю видео без монтажа. Не получается у меня его монтировать. И просто извините, но подпишитесь на канал. Знаете, как мне это будет приятно? И, кстати, vkmix.com не работает. Да, я пробовала с телефона и с компьютера.
и вообще не работает. То есть я все делаю, ввожу ссылку. Сколько мне надо подписчиков? Я для начала ввел 500 подписчиков. И просто там еще свой e-mail, я ввел свой Gmail. И он просто, и там сказано, выберите способ оплаты, там 0 рублей, надо способ оплаты выбрать. Я выбрал через смс, он просто не нажимается. Просто вот толку ноль. Из телефона и с компьютера то же самое. Я не знаю, вот попробуйте на айфонах, может на айфонах будет работать этот vkmix.com. Не понимаю вот это вот. Кстати, еще вот Виталий Капелюшный, он мой как бы любимый блогер. И вообще я хотел бы с ним записать совместное видео. Но поскольку я живу не в Украине, я этого сделать не могу. Вот что хотите делайте, я это сделать не могу. В Украину поехать, еще надо его найти, блин. Еще чтобы он согласился снять видео. Логика вообще. Ну, я думаю, что этот ролик подходит к концу. И всем пока! На самом деле, пока я пошутил, давайте над этим видео наберем 2 лайка. Уже 2 лайка. Не 5, не 3, 2. Понимаете? 2 лайка. Просто кликнуть 2 человекам на одну кнопочку. И все. Ну а на этом все. С вами был Максим. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И, кстати, прикольная у меня прическа, да? Всем пока. Я думаю, вам понравилось это видео. Пока. Пока.